Так, и находимся мы в центре самого знаменитого в мире европейского водопада, бескрайне широкого и достаточно высокого, чтобы понять, что это все-таки водопад, а не груда камней на пути пешеходов. Видите, там пешеходы идут. Вот. Это не разрушенный мост, это действительно водопад. А мост восстановлен. Когда-то был разрушенный, мы, к сожалению, не успели снять. Вот он. И то, что это действительно мы, это